Стариш Вячеслав Александрович, начальник рула 9 ДПРЧ. Значит, получили на центральный пункт связи ДПРЧ-9 сообщение про загорание трамвая. В течение короткого времени прибыли по месту вызова. По месту вызова было наблюдено значит, загорание трамвая открытым пламенем ориентировочно площадь 10 метров квадратных. Было подано два ствола Б. По прошествии короткого времени пожар был успешно локализирован. И вследствие чего ликвидирован. Значит, трудности, трудности были заключались в том, что было сильное движение, и было трудно поставить машину в удобном для нас месте. Вагон находится на кольце, на конечной станции. И предварительно со слов водителя то есть произошло короткое замыкание. Ну, дальше будет разбираться комиссия. Что, что что это было? Действия пожарных, как можете описать? Быстро, да, быстро. быстро отлично, ребята справились, то есть как бы, за, за, то есть поэтому вопросов к ним никаких нет. Отлично, ребята сработали. Да, ревизор с БДД Кравченко. А имя? Николай Николаевич.